Ну а теперь я несколько слов скажу о матрицах, в русле которых сейчас идет управление Россией. Ну, долговременная матрица, она хорошо расписана, метель, она не только расписана, но и хорошо закрыта Пушкина. Но есть еще две матрицы, недолговременные. Это матрица в голливудском фильме Охота за Красным Октябрем. Есть здесь кто смотрел этот фильм? К сожалению, мало. Значит. И вторая матрица. Фильм Охота за Красным Октябрем был поставлен в 1990 году, за год до... Вышел за год до августа 1991. Суть его в том, что в советские времена... Есть такая лодка Акула по американскому э, спецификации, это Тайфун, что на ней установлен некий движитель, и Командир этой лодки Латыш решил сдать эту лодку, стратегическую лодку американцев. Замполитом у него старший лейтенант Путин. Почему я так заинтересован отношусь к этому фильму? Потому что я имел прямое отношение к некоторым событиям, связанным с теми, которые в этом фильме. В фильме показываются чертежи. Это двухлубая и двухкорпусная, а вернее, трехкорпусная лодка. То есть два корпуса закрыты еще в легкий третий корпус. И там показано в кормовой части ниши, где есть якобы малошумной гидроактивной дверь. Я в то время служил вот здесь неподалеку, не на Карповке, в первом институте Министерства обороны, и отвечал как раз за акустическое проектирование наших атомных подводных лодок. Неожиданно в начале 80-х на нас обрушилась, прямо говорю, обрушилась такая глупость, на которую почему-то по постановлению ЦК и Совмина были потрачены огромные деньги. Гидрореактивный движитель – это самый малошумный движитель, который можно только придумать. Возглавлял эту группу полковник, заведующий кафедрой училища Дзержинского, в прошлом мой учитель, умный человек, Патрушев Анатолий Николаевич. Вот. Были даны огромные деньги, стали создаваться научные коллективы Синь ЦКБ Рубин, в нашем институте, в других. Стали проводиться теоретические экспериментальные исследования. Никаких доказательств ни теоретических, ни экспериментальных не было, что это движение Малашума. Одно было только статьи, которые шли из Соединенных Штатов одна за другой, что русские разрабатывают новый малошумный гидрореактивный двигатель, и лодки станут все малошумными. Я был зампредседателем комиссии, естественно, выступал против этого, гробил. Диссертации стали защищаться, как мог я гробил и кандидатские, и докторские по этой части. Так вот, фильмы весь выстроен на этой детали. Это одна вот лодка акула. Их сейчас все порезали. Уже они не представляют никакой из себя тайны. Но на них все-таки 20 стратегических ракет, с разделяющимися десятью боеголовками, атомной. Командир <coughs> с латышской фамилией решил сдать американцам. Благодаря тому, что он мог бесшумно пройти через противолодочные американские рубежи. Так было, так если сейчас, за каждой стратегической лодкой идет лодка торпедная истребитель подводных лодок. И за этой лодкой идет самая тихая, малошумная лодка лос анджелес В фильме показано, как командир этой лодки в шоке. Лодка исчезла с экранов гидроакустичный станов. Началась паника, доложили президенту. Там тоже паника. Сейчас прорвется к нашим рубежам, даст залп и уничтожит Америку. Более того, по фильму они наблюдают, что вышли лодки, корабли, самолеты на всех театрах действий. И паника доходит до состояния. Сейчас будет война. И только один ЦРУшник говорит, стоп, я знаю этого командира, мне кажется, он решил сдать нам лодку. Мы его вначале назвали сумасшедшим, но он попросил высадить его вертолетом на американскую торпедную лодку с тем, чтобы потом навести мосты с командиром лодки. Фильм начинается и заканчивается очень символическим жестом. У этого ЦРУшника есть дочка. У нее есть игрушка Мишка маленький. Когда он улетает в командировку, он обещает ей привезти большого медведя. И фильм так и заканчивается. Большого, он летит в самолете, и там рядом с ним большой медведь. То есть фильм во многим символический. Но и в том, что замполит Путин. то ли пронюхал про этот заговор. В заговоре участвует старпом, ряд офицеров и непосредственно сам командир, руководитель заговора. В своей каюте он убивает замполита Путина. 90-й год, Путин еще никто. Значит, есть те, кто давно просчитал на матричном уровне что Путин может выйти, хотя весь фильм построен по шаблону. Да, был у нас эпизод, опять я имел к нему прямое отношение, с БПК «Отважный», который в 1975 году там заговор починил замполит, который арестовал командира, это были на празднике 7 ноября, некоторых старшин матросов распропагандировал, что корабль пойдет в Ленинград, захватит радиостанцию и объявит о строительстве настоящего социализма. Все построено, вся ложь на строительстве настоящего социализма. И Горбачев, и все кричали, мы будем получать социализм. Я тоже не хотел получить социализм. Так вот, он убивает вызывает врача и говорит, что он захлебнулся водой. Чаем. Дальше он приходит к компанию, показан обед. И в этой, этой компании офицера, где Путин? Его, кажется, убили, он умер. Я там точно не помню. Ну хорошо, он был подлец и негодяй, но почему с нами не согласовали? Если команда об этом узнает, нас порвут. Вот, если кто из вас видел 10 февраля по РЕН-ТВ двое против одного, там беседа была с Дудиным. Он, по сути, четко обозначил вот эту матрицу. Он сказал следующее. И ближайшее окружение, которое якобы за Путина, и те, кто к нему в оппозиции против России. В фильме так и показано. Вот замполит Путин. Ближайшее окружение это офицеры вместе с командиром. Они хотят сдать лодку противнику. А команда никогда не поверит. Кто у нас мог поверить, ведь красный октябрь это тоже символ, что Горбачев готов сдать Россию. Кто у нас поверит в это? Кто у нас мог поверить в это, даже если бы прямо сказали, Горбачев предатель и готов сдать Соединенным Штатам Россию. И сейчас вы знаете очень много таких разговоров. Путин, его ближайшее окружение, отличаются от этих буржуазных либералов только одним. Ближайшее окружение вместе с Путиным готово дальше грабить Россию, но под крышей Соединенных Штатов. А вот эти буржуазные либералы типа Немцов, там Каспаров и прочее, они просто готовы ждать, сдать, это хотел, кстати, Ходорковский, под управлением Соединенным Штатами, Сделать Россию как некий штат, сырьевой штат Соединенных Штатов России. Вот он вот только разница. Но это совсем не так. Как создаются такие художественные произведения, потому что все-таки этот фильм художественное произведение. Вот сидит кто-то, я назову второй фильм, Бабанг, там тоже есть матрица, сидит, и у него задача сработать на свою страну. Дальше он берет с нас то, что соответствует его нравственным мерилам. Вот так формируются матрицы. Так формировалась матрица Метели, Так формировалась матрица, которая есть в домике в Коломне. Вообще на Западе немного. Я немножко скажу о фильме «Вабанк». Так вот, есть матрицы эффективные, которые срабатывают, а есть неэффективные. Если вы читали о методе динамического программирования, как с одного этапа переходит на другой, то там важным определяющим знаком является, чтобы начальные условия были адекватны, а не спать лысы. Если мы берем матрицу фильма «Охота за красным октябрем», то все начальные условия лживые. Я назову только несколько. Но главное, не было этого движения, он не был создан. Лодка «Акула» была самая шумная, на низких частотах ревела, как корова. Ну, такой рев у меня был. Американцы так и назвали, ревущей коровой. В этом фильме все на лодке, офицеры, ходят в кителе с погонами. Никогда у нас ни на одной лодке в кителе с погонами не ходят. Все ходят в синих робах, а на кармашке командир, старпом, зомполит. Вот я как руководитель испытательной партии, руководитель испытательной партии, все в одинаковых синих робах. Второе. На этой лодке все курят. В центральном посту, в компании на подводных лодках строжайше запрещено курить не только в море, но и на стоянке у Но фильм-то создан для обывателя. И еще в этом фильме матросы стоя строем, поют гимн Советского Союза. Дуль несусветная. Ну, надо было показать вот обывателю, напугать американского обывателя, потому что те, кто заказал этот фильм, они уже знали, чем закончится перестройка. Что мы победили вот такого могучего противника. И дальше, что совершенно не соответствует. Американская лодка-истребитель потеряла вот эту ревущую корову. И та пошла куда-то. <coughs> Дальше там события развиваются так, что советское руководство вначале беспокойно лодка пропала, посылает на поиски, потом говорят, что командир перед выходом в море кому-то там сообщил, я сдам лодку американцам. Там поступил приказ уничтожить лодку. Точно так же было с БПК «Отважный». Был приказ уничтожить. И вот расчет на толпаря в чем состоит? Что американская малошумная лодка типа «Лос-Анджелес» потеряла акулу, а наша лодка 671 проекта обнаружила и готовится торпедировать. Вот это все в начальном условии эта матрица не работоспособна. Но вы видите, как эта матрица в 90-м году завершается сейчас. В Англии подготовлен теракт против, они уже знают, что Путин выборы выиграет и станет президентом. Вот. Но есть вторая матрица в фильме Вабанк. режиссер Ян Махульский, а главный актер Квинта, отец этого режиссера. А, то есть Ян Махульский, это mm -hmm. отец, а режиссер Юлюш mm -hmm. Так вот, а, мне обещали встречу с режиссером поговорить, потому что в фильме всего два персонажа. Это Квинта и Лавочник, второй персонаж. Крамер. Крамер. Крамер в переводе с немецкого лавочник. Вот они противостоят в Ну, по сути, сейчас Квинт в переводе, вернее, по картам второй это Иерофант, а по нашему это некая пятая власть концептуальная. Вот по нашим представлениям все будет с либерал буржуями так, как в конце во второй серии этого фильма. Помните, когда они Квинту посадили в тюрьму, а сами прибыли в Швейцарию, чтобы вернуть все деньги. То есть вот те иллюзии, которыми сейчас либерал-буржуи пользуются, что там за граница поможет, они все